опять в плен посадил. Ладно. Алло, закрывайся. Он меня за ящик убьет. Посмотрите, просто там реально... Так. Нужно поскорее найти выход от этого жуткого места. Точнее, плена. Смотрите, за рекламу не берется. Конечно, это кооператив. У меня нет рекламы. Чё ты? Вова, конечно, утупил. У меня нет рекламы, ведь. Ну, сейчас ты понял бы, поэтому отключу рекламу, чтобы тебе легче было. Какой легче? Чтобы я не знал, что ты начинаешь сбегать. Что если появляется реклама, то значит ты начинаешь сбегать, и тебя буду и бегу ловить тебя. Понял? Тихо. Возвращайся. Возвращайся. Что ли? Твою же. Что за шум? Сюда, ой. По-двойному сделалось. Так. Нужно вернуться. Да, я понимаю, что нужно вернуться. Пожалуйста. Посмотрите, просто это реально кооператив. Там паузы нету. Только я не... Смотрите. Видите, он идет. Потому что я не на паузе. Где он? А! Так он жаханул. Так ты жаханул. Поставь на паузу. Так. Так, ножницы. Посмотрю, что там надо резать. Бумажку какую-то. Да, опа, ведерочка. Камень, ножницы и бумага. Да при чем тут камень, ножницы? Нет! Причем тут Там не камень, там клей. В общем, забейте на это. Камень, ножницы, бумага. Три предмета. Ну, слава богу. Я смогу вот так вот делать. Это только... А я не понял, что вы делаете в моем холодильнике? Вы хотите кушать? Фу! Хватит со своим холодильником. Холодно сделать. Чего? Вы сейчас видите? Я в упор подойду. Я в холодильнике. Так, проверь кладовую, пускай. Проверь кладовую. Вдруг что-то добавилось. Заперто. Может, что у тебя? Так, опачки. Откуда Револьтик. Надо будет спрятать к канализации. От первой версии, от самой первой версии подвала там не было лестницы, вот. Не... Ничего страшного. Все равно от третьего лица можно забрать. От третьего лица можно. Так, все. Давайте-ка я побегу в камеру. Третий.
оставлял ту дверь. Капканы мои. Надо бы чем-то нашуметь. О, например, А, не, баганулась. Может... Это не баганулось, ты просто не силу тебя открывать. Что за шум? А что будет, если секунду закрою? Так. Не понял. Это что было ща? Там ревик. Так, надо... Так. Ой. Странные такие люди. Так, все, снимается. Так. Ты че, я на записи? Так, что же мне делать с этим? Ну, стоп, откуда у меня эти предметы? Ой. Тут чувствительность слабая. Так, погреюсь. Сейчас надо погреюсь. Не понял. А где это? А где вот тут дверцы? А, все, нормально. Куда делись? Опять в вентиляции. Так. Ладно, подкину дров, что ли. Ой, ждите второй части.